Любовь понятна без слов, помощью сбрасывания оков, воплощением вещих слов, нахождением в жизни основ, порядка, что всегда нов, помогает достичь равновесия, выразиться в танце и песне, гармонию открывает чудесную, движение с жизнью вместе, наслаждение ею повсеместно, поможет прийти неожиданно, но должна быть звана, преобразовать тебя призвана, лучше любого приданного, честна не знает обмана. Будь готов любовь принять, целиком ее узнать, тайны мира открывать, понимание свое углублять, ведь то, что познал, нельзя отнять. Зовет любовь к созиданию, к избавлению от страданий, не обманываться названиями, получать непосредственное знание, очищать мысли переживаниями, помогает найти неизменное, сущность твою сокровенную, не исчезает при переменах, проходит через все стены, укрепляет надежду и веру, остается добродетелю первостепенной.